Здравствуйте, мои дорогие друзья. С вами опять я. Видите, я просто забыл ключи дома и пришлось опять подниматься. И вот поэтому спускаюсь вновь. И света на некоторых этажах просто нет. Вот. А на улице у нас добавил еще холодно. О! Сегодня не было времени. Видите, тренировка. Мне сейчас еще надо будет в магазин зайти. Да, таблетка Ферри, вы сами видели, она не взорвалась. Сейчас я ее могу куда-нибудь забросить, чтобы она к черту взорвалась. Уж наверняка. Так, сейчас ее найду. Где она? Я вообще уже взорвал? А, вот она. Ну, ой-ё. Вот такая вот таблетайка. Сейчас я буду. Я уж